Dear friends, dragi drezia, it is so wonderful to be here with you. Radă biți vami zis. As we have just celebrated Palm Sunday, I mă tolcă știu praznovali Vierna Voskresenie. I'm reminded of a passage in Mark chapter 11. Мне напоминается место из Библии, Марк 11 глава. Verse 1. Первый стих. It says, as they approach Jerusalem. Там написано, когда приблизились к Иерусалиму. Jesus sends two of his disciples ahead. Иисус посылает двух из учеников своих. And he says, go to a village. И говорит им. And when you enter the village, пойдите в селение, и когда вы зайдете в него, you're gonna find a colt that's gonna be tied. Вы найдете привязанного молодого осла, which no one has ever ridden on. На которого никто из людей не садился. And he says, untie it and bring it to me. Он говорит, отвязав его, приведите ко мне. And if anyone's gonna ask you, why are you doing this? И если кто скажет вам, зачем вы это делаете, you say that the Lord needs it. Отвечайте, что он надобен Господу. As we look at this story, когда мы смотрим на эту историю. Even before he entered Jerusalem, даже перед тем, как он въехал в Иерусалим, you can see a very significant picture. Можно увидеть очень важную картину. It might be very small. Может быть, она очень маленькая. Maybe it's not as important. Может быть, не очень такая важная. As the big part where they enter Jerusalem. Как самая большая часть, когда они въезжают в Иерусалим. But when we look at this, но когда мы смотрим на это, it can be used as a metaphor for your life and my life. Это можно использовать как метафору для моей и твоей. And the question that I want to ask each of us today. И вопрос, который я хочу задать каждому из нас сегодня. What is tying you down? Что связывает тебя? What is holding you back? Что у тебя удерживает? What rope is the devil has against you? Что это за веревка, которую дьявол имеет против тебя? What bondage do you have in your life? А какую зависимость ты имеешь в своей жизни? What do you need where do you need to be untied? Где тебя нужно развязать? If we can say unknotted. Или мы можем сказать, как распутать это то, что завязано. You know, all of us wanna be free. Все мы хотим быть свободными. We want that freedom that Jesus brings. Мы хотим иметь эту свободу, которую приносит Иисус. But a lot of times, но очень часто, we can be tied down, мы привязаны, by our possessions, нашими имениями. There's nothing wrong with having things. Нет ничего плохого, когда мы имеем вещи. But when they become a priority in our life, но когда они становятся приоритетом в нашей жизни, when our view becomes distorted, когда наш взгляд становится разрушенным. When that becomes a number one, и тогда, когда эти вещи становятся первым, it can become a problem in our life. Это может стать проблемой в нашей жизни. Maybe we're tied down by addictions. Может быть, мы связаны какими-то зависимостями. Maybe it's alcohol. Может быть, это алкоголь. Drugs. Наркотики. Pornography. Порнография. Anything. Все, что может быть. That brings destruction. Что может принести разрушение. Physically. Физически, or spiritually. Или духовно. Maybe we're tied down by negative feelings towards other people. Может быть, мы связаны негативными чувствами к другим людям. Unforgiveness towards someone. Непрощение кому-то. We can't stand to be in the same room with someone. Мы не можем с кем-то находиться в одной комнате. We avoid people. Мы избегаем людей. Maybe. Может быть. It can be a burden of sin. Это бремя греха. From the past. Из прошлого. Or maybe something that's going on currently. Или что-то, что на данный момент происходит. Maybe it's fear. Может быть, это страх. Of the unknown. Не зная, что будет в будущем. What's gonna happen with my job? Что произойдет с моей работой? My family. С моей семьей. But I wanna say. Но я хочу сказать. It doesn't matter what we are tied down. Не важно, к чему мы привязаны. But there is freedom. Но есть свобода. In the blood of Jesus. В крови Иисуса. As we contemplate this week. И когда мы размышляем на этой неделе. About the bread and the wine. О хлебе и о вине. The cross and the grave. О кресте и о могиле. What are the knots? Какие это узлы? What are these ropes? Что это за веревки? These chains. Эти цепи. That need to be broken off our lives. Которые должны быть сняты, разрушены с нашей жизни. Not for the reason, not for the only reason for you and me to have freedom. Не для того, чтобы только ты и я имели свободу. But as the Lord said. Но как Господь сказал. Bring it that donkey to me. Принесите этого осленка. Because I need it. Потому что он нужен мне. And I want to say, friend. И я хочу сказать, друг. That Jesus loves you. Что Иисус любит тебя. He needs you. Он нуждается в тебе. You have the gifts that he has instilled in you. У тебя есть дары, которые он вложил в тебя.
You have something that someone else doesn't have. Ты имеешь что-то, что другой не имеет. There is work to be done for his kingdom. И есть работа, которая должна быть сделана для его царства. We are his feet. Мы его ноги. We are his voice. Мы его голос. Let us be free this Easter Sunday. Давайте будем свободны в это пасхальное воскресенье. In your home, wherever you're at. В вашем доме, где вы находитесь. You can pray a simple prayer. Вы можете совершить простую молитву. You can reach out to the staff of our church. To the pastors. Вы можете также обратиться к пастырям нашей церкви. You can pray with someone over the phone. Вы можете с кем-то помолиться по телефону. But let us not step into this Easter Sunday. Но давайте не будем входить в это пасхальное воскресенье. With this bondage. С этим бременем. With these ropes. С этими веревками. That are holding us in sin. Которые держат нас во грехе. Holding us in these problems that are surrounding us. Которые держат нас в этих проблемах, которые окружают нас. But let us believe. Но давайте будем верить. There is freedom. Что есть свобода. In the name of Jesus. В имени Иисуса. Be blessed. Будьте благословенны. Amen. Аминь.